Есть такие места, где чувствуешь себя спокойно. Родниковое как раз таки такое место. Симферопольский район, удобный подъезд, асфальт прямо до участка, участок ровный. Перед домом совсем скоро будет уложена плитка. Пространства здесь достаточно. Всегда можно устроить зону отдыха, сад, террасу, а остальное на ваш вкус. Вид из окна – это то, что делает это место по-настоящему уникальным. Из окна открывается панорама на озеро и природу. Здесь большая кухня-гостиная, светлое, теплое пространство. В доме 3 спальни, просторные, с правильной геометрией. Все коммуникации заведены в дом. Электричество, вода, канализация. Если вы ищете готовый дом с видом, в тишине и с возможностью сделать все под себя, этот дом в Родниковом точно стоит посмотреть.